Минус 17 градусов. Так просто, если подсос открываешь и заводишь. Ой, он не заводится. А когда вот... Сейчас включу фонарик. Когда вот это вот этот вот, когда подсос, не знаю, что это. По идее, не газ. Газ, по идее, вот. Это я не знаю, что за какой-то регулятор, может. Вот когда его подкачаешь или нажмешь, да, легко заводится вообще. Вон он там находится. А вдруг кому-то поможет. Эту шнягу, этот рычажок погазуешь. Не погазуешь, покачаешь так. Или вот так зажмешь, то сразу заводится почти. А так, если просто вот так вот заводить, дергать, бесполезно. Сейчас этот тросик вот этот почему-то цепляется, проволочка. Что за проволочка вообще, фиг знает. Вот это.